Не любите встроенные холодильники, мол, мало места, удорожает стоимость кухни? Не беда, я вам сейчас покажу, как можно организовать холодильник на кухне, не закрывая его фасадами. Для гармоничного вписывания холодильника в общий интерьер кухни он должен быть в одном цвете и дизайне, хотелось бы, да, с другими основными элементами кухни. Например, в нашем случае он сочетается у нас со смесителем, с мойкой, сварочной панелью и духовым шкафом. Ну и напоследок, выбирайте металлическую отделку у холодильника, например, нержавеющая сталь или матовый алюминий, как в нашем случае. Выглядит очень элегантно и стильно. Сбоку можно организовать декоративные рейки до потолка, чтобы закрыть торец холодильника. Если смотреть прямо на кухню, то такое решение выглядит очень красиво и холодильник практически не видно. Сохрани обязательно мои идеи, чтобы не потерять.